Всем привет, меня зовут Василий Шевелкин, актер театра и кино, педагог в театральной студии «Этюд. Арт-пространство Камин», где мы, собственно, находимся. И, как вы видите, у нас сегодня не Юлия Игоревна, не другие герои. У нас сегодня наша ученица театральной студии Лейла Абасова. Здравствуйте. Всем привет. Лейла, как мы будем с тобой общаться? Ну, не секрет, мы тебя называем Ляля. Сама разрешила нам. Для зрителей, как тебе будет удобно? Лейла или Ляля? Да Ляля. Хорошо. Просто Ляля или да Ляля? Ляля. Скажи, пожалуйста, как давно ты пришла к нам в студию? 2 года назад. Какие у тебя были цели? Ну, вообще, найти друзей. То есть у меня не было цели идти в театральный или в будущем стать кем-то в актерской сфере. Мне хотелось найти коллектив, найти друзей, быть в тусовке своих сверстников. Получается, ты куда-то недалеко переехала, откуда я просто не помню, ты не рассказывала. Нет, я всегда была здесь, и я знала Катю, тоже нашу ученицу, и вот она мне поведала о таком прекрасном месте, как наша театральная студия. Я подумала, это то, что мне надо. Ну ладно, хорошо. Ляль, скажи, пожалуйста, а почему друзей-то не было? Ну, Друзья почему так случилось? некачественные были. В смысле, они некачественные? Ну, были, да, То есть некачественные. не прошли ОТК? Да. Ну ладно, как так получилось, что, если ты говоришь, не было друзей, но все равно же в школе есть же какое-то общение среди... Ну, были какие-то знакомые, но хотелось найти креативных людей. Таких в школе очень мало. Людей, которые тебя понимают, которые расположены к тебе, которые, с которыми у вас есть какая-то общая деятельность, может быть. А тут в театральной студии как раз так и получилось, что есть общее дело, и вы все сплочаетесь, и есть чувство вот этого коллектива. Так. И сколько у тебя сейчас подруг и друзей тут? Ну, вообще весь мой коллектив, это как моя вторая семья. О, это круто. Спасибо тебе большое. Так, хорошо. Скажи, пожалуйста, что ты играла в нашей театральной студии? Какие роли? Да, ну может, светские какие-то, куда ездила? Первое, я играла в «Веселом Роджере» роль котенка. Дальше мы ставили ворона. В вороне я сначала играла саму эту массу, Веном, а потом с уходом мальчика одного меня поставили на самого ворона. И также в Генри я играла и играю Вайлет. Так, а чтецкие чего работают, какие делаешь? Чтецкие? Да. Ты уже ездила куда-то у нас на какие-то фестивали или нет? Нет, еще нет, но я и начала только с этого года. А в ближайшее время есть какие-то, куда вы покажете или нет? Скоро будет какой-то фестиваль или где-то? Со следующего года. Только со следующего. Да, только со следующего. Ну ничего, нормально, еще как раз это подрастешь. Да. Скажи, пожалуйста, что такая сейчас серьезная? Я такая. Сразу в образ вошла? Да. То есть сначала вот это сидела, кричала на меня, смеялась, и сейчас серьезно стала такой взрослой. Адекватный. Хорошо, скажи, пожалуйста, чем театральная студия, допустим, помимо друзей, что она может тебе давать во время, ну, в смысле, в жизни, что-то может быть, я не знаю, философии какого-то. Вообще помогает или нет? Ну, конечно, развивает мозги. Любое дело развивает мозги. Вот я сегодня только читала стихи моим дорогим учителям в школе, которые, собственно, мы здесь и выучили. Так, и чего сказали? Ну чего, сказали, что я молодец, что круто. Хвала. Ты с чувством, с толком, расстановкой возвысилась над своими одноклассниками? Конечно, над всеми пятиклассниками моей школы. Это в 5 классе, что ли? Нет, но читали там пятиклассники, и я 8 класс. Вот ты так зашла, царица стихов. Хорошо. Скажи, пожалуйста, какие у тебя есть пожелания, допустим, ко мне как к педагогу?
Пожелания? Ну, чтец, ну, в смысле, работу какую-то, может быть, сделать, или для того, чтобы еще больше раскрыться, развиться, что тебе не хватает. Короче, плюсы мы услышали, и теперь нам осталось услышать минусы. Расскажи все минусы, что тебе не хватает здесь, в театральной студии. Ну, в плане работ конкретно, наверное, все-таки всего, потому что я, ну, не знаю, любой опыт – это опыт, поэтому в целом, да как будто бы всего хватает, раз я здесь. Нечего сказать тебе. Правильно, попробуй. Задавай мне вопросы, хорошо. Вам вопрос. А у нас свободный формат, ты можешь перейти Хорошо. ко мне на вопрос. И у тебя камера вот там, Да-да-да. они там, где сидит человек за кадром. Это подруга. Василий Владимирович, как Так. так получилось, что вы выбрали детей? Я их не выбирал, они меня выбрали. Ты же знаешь, дети Это выбирают. неправда. Это неправда. Что значит выбрал? Я не выбрал, меня заставили. Это И это тоже еще было неправда. далеко до твоего прихода. Так получилось, что меня пригласили и сказали, не хочешь попробовать? Я говорю, ну давайте попробуем. Ну а как так получилось, что вы до сих пор тут? Вот сам не знаю, понимаешь? Иногда выходишь, думаю, ой, Дебилы. ну это ты сказала. Я выхожу, думаю, ну что вот, что с них взять? Ну что, ну 8 класс. Ну думаю, ладно, ну какое театральное искусство? Ну что, ну... А потом вот так вот приходишь, когда показ, когда вы собраны, когда происходит что-то, какие-то вещи, когда вы вдруг раскрываетесь и думаешь, блин, а вот не зря. А вот не зря. А знаешь, когда те, кто выпустились, а потом они приходят, и у них другое отношение. Говорят, спасибо, Василий Да, Владимирович. низкий поклон, понимаешь. Вот я дождусь. У тебя 8, значит, еще 2 годика, да? Ну, Ты с нами? 9 и в колледж. В какой колледж ты пойдешь? Маркетинг. А что ты так решила? Что ты Я решила как? Ну что, маркетинг? маркетинг? Да. Ну, отучиться, потом пойти работать в этой сфере, реклама. Тоже то, что мы развиваем в театральной студии, например, речь, которая Так. очень способствует делу, рекламе и так далее, О, завлечению, то есть ты, когда раскрытию. выучишься, ты будешь специалистом, придешь к нам Вполне и будешь вероятно. это руководить рекламным отделом. Вполне вероятно. Театральная студия уже разрастется. И, Класс. Сколько ждать-то? Сколько там обучения? ну, колледж 2 года, и Да. потом еще университет. Это я уже не знаю сколько. Слушай, а давай, у нас, я просто раскрою секрет, у нас сегодня не просто один День? гость, да, у нас будет сейчас еще один гость, это вторая наша ученица, и давай перед тем, как мы поговорим с твоей подругой, с ученицей театральной студии «Этюд», расскажи стих. Стих? Какой из? Ну, который, знаешь, который здесь делали, и вон туда на камеру, не мне, только на камеру зрителей. Ну, такой, знаешь, чтобы... Хотя бы кусочек, не обязательно все, давай кусочек. Да, так, чтобы это... Кусочек. Покажем в работе, потому что как раз немножко потренируешься. Ну, Готовы? хорошо. Давай. Все начинается с любви. Твердят, в начале было слово, а я провозглашаю снова. Все начинается с любви. Все начинается с любви. И озаренье, и работа, глаза цветов, глаза ребенка. Все начинается с любви. Все начинается с любви. С любви. Я это точно знаю. Все. Даже ненависть родная и вечная сестра любви. Тут надо музычку наложить, красивую такую, чтобы это, Да. до слез. Ну, круто, круто, круто. Но мы не будем говорить из какой-то работы, пускай это будет секретом. Да. Лучше пускай приходит, потом Такой посмотрит. байт, Чё? кликбейт. А по-русски? Ну, такой
знаете, приманку, вот когда на рыбалке сидишь, так приманку, Так. потом удочку. Так, Ну вот, все, теперь я знаю, приманку. что такое. Такой байт. То есть перед самой работой дисклеймер. А, нет, не дисклеймер. Господи, ты можешь говорить по-русски? Ну, в русском языке столько много слов, которые можно заменить вот это Это то, что уже ты наше сказала. поколение, Василий Владимирович. уже Извините. правильно. Всем спасибо. Если вам интересно, вы хотите узнать, что будет у нас дальше, какие будут гости дальше, подписывайтесь. И мы... и обязательно пишите, как вам стих Лейлы, прониклись или нет. Будем рады вашему комментарию. До свидания.